Всем привет! Я уж с утра пораньше напекла блинчиков. Вчера мы вернулись из огорода очень-очень поздно. Почти в 12 часу, почти, в 12, можно сказать, мы ночи зашли домой. Потому что нужно было срочно закрывать поликарбонатом теплицу. Сегодня ночью был также дождик, сегодня бешеный ветер. Если бы мы вчера не закрыли, то навряд ли бы сегодня смогли с этим поликарбонатом как-то работать. Улетели бы вместе с этим поликарбонатом. Дождик был, видно было с утра по плитке, но сейчас тоже тучи ходят, облака такие низкие. Не знаю, посмотрим, будет дождь, не будет дождя. Так вообще обещают. Просто на улице бешеный ветер. Валера поехал купить, как он называется-то, резать нож строительный, или как его правильно. Улетела вот эта штучка, она лежала в бочке, сейчас летает. Мы вчера вечером все собрали, я убрала, чтобы сжигать, и вот ветрище, но теплица стоит. Уже хорошо. Вот такую погоду, как поликарбонат, мы могли бы повесить. Не смогли бы. Ужасно. Настя с Элизой наводит порядок. Настя, окна надо закрывать. Ты видишь, какой ветер? Ты еще все окна откроешь. Сквозняк не нужен. Просто все колошматит. На крыше прям. Ну. Как будто у нас крыша отлетела. Ну, потому что такой сильный ветер. Резкий, сильный. Купил? Да, ветер сильно. Но я хороший купил за 200. Покажи. Такой мощный. Чтоб лезвие не Так болталось. ты лучше это. Чё? Подожди, вон ветер ураганный. Ну я знаю, дождь пошел, сейчас пойдет. Да. Вообще что-то сильное. Тихо, Дуся. Вот я взял с лезвием. О, Ну ты кипсач все он рез. ну, Да хорошо. то он не ходит это. А что я говно беру? Она постоянно А лезвия разлетается. другие, да, специальные Да, они вам? специальные, да. Ну, А лезвия ладно. отдельно продают, да? Да, конечно, все есть. Ну, хорошо. Конечно. просто А он, что видишь, этими этот, мучаешься И одноразово? упор какой. И ручкой ничего не ходит. Я с ним махом. Так потемнело как дома, да? Вообще, так там резко так задуло. Ну, Теперь я могу сказать, что Албина молодец. я молодец. Да. Почему? Ну, сказал, не надо дверки выпиливать. Сейчас выпилили. Надо было, потому что Представляешь? было бы это сразу. Крючки закрывать и туда бы положить. Ну, туда. крючки я посмотрел, там отдельно продаются, просто, замерим, какие нам нужны. Еще есть длинные, есть короткие, любые, короче. Отдельно их выкупаешь и это, закручиваем и все. Ну, что-то погода это. А сейчас бы двери вот так бы ходуном бы Да, ходили. сейчас домой еду, оттуда смотрю. Вот люди, да, вот березы насадили перед домом, да, и дали вырасти. Если вот там березы падут, Света все оторвет. Да. По нашей улице? Да? Ну вот где это живет-то. Там же вот эти березы. Да. А березы, они вообще сильно Ну, это. Они ломаются же постоянно. Да. Все оторвет же. Еще как раз там эта лодка проходит. Линия. Сдувает. Надо дождаться. Да, лишь по теплицу не сдуло, да? Да нет, уже бы сдуло. Как раз тест сразу, да? На сборку. Сразу же. Да. А кто там в открытом поле у нас она, считай, стоит. Смотри, ну ветер очень сильный. Вон поэтому Сейчас даже смотрела, в субботу снег обещают. офигеть. По соснам, судя, смотри. Ну, так вон Вишенька деревья беленькая. ложатся. Как будто сейчас ее загнет, даже ствол Ага. шевелится, смотри. Ствол сам. Сейчас ляжет как будто бы. Походу вишни в этом году не будет, да? Да, конечно, может чуть-чуть будет. Офигеть. Через сколько дней день рождения? О, через год. А это что стоит на улице? Что на улице стоишь? Иди в будку. Здесь Ага. Стоит, кайфует. смотри. прикольно. Где? На улице где? Все, вон туда куда-то. Надо в зале смотреть. А ну-ка покажи свой макияж.
Майкап. Не только вот это. Поближе подойди. Красотка. Сейчас, может, туда утянет. Мам, падает у тебя. Ну, фильм куда вы? Упала уже куда-то. Вот она, впереди. Вот. Вон. Красота. Туда пусть на половку тянет. Да? Ну, дождя нету, что? видишь, с утра Чуть-чуть эти какое? тучи. Наверное, ну, Вот здесь пока, смотри, а здесь нету. Здесь не попал. Там попал. дождик. Вот, смотри, сухая плитка. А там попал. Угу. Как-то. Дом. Сейчас ветер чуть пройдет. Ну, это жуть, конечно. Можно. Весна или в прошлом году, да? Уже бассейн стоял. Бассейн уже ставили, Картошку уже посадили. картошку посадили. Закроешь шторы? Все посадили, все. Ну, вот. Мы же в бассейне умирали Щас уже, минус хоть бы будет. дождь. Жаркое лето обещают. Ярко, да, судя по этому. Жара. Ну, вообще, жаришка. Вот такая красота. Дождик прекратился. Иногда даже солнышко выглядывает. Валера там прикручивает. У нас тут волнистые саморезы. Мы еще внутри не были, потому что двери все закрыты. Запечатаны. Кошки у нас тут тусуются. Они вот так раз туда, под этот. И сидят там, бегают. Ой, ветер сильный. С теплицей стало так уютно. Что с этой стороны? А вот что с этой стороны. Красота. Осталось сделать дверь. Вход. Я вчера вечером еще тут немножко вон до туда прокопала. Надо еще копать. Что дождь был, что дождя не было. Да? Сухо. Что, вниз стекает? Нормально? Тем ножичком удобно, да? Да, всем хорошо. Быстро. Вот это только все собрать, конечно, надо будет. Ну, соберу я сейчас, доделаю все. А то здесь-то у нас грядки, мы так утоптали землю. Готово? Штаб, Штаб. штамп, Штамп. штат, Штат. штанга, Штанга. штаны, Штаны. штопка, Штопка. штопать, Штопань. штука, Штука. штык, Штык. шкаф. Шкаф. Так, давай. Дра-дра-дра. Дра-дра-дра. Драп, цедра. Дроп. Це. Дроп. Цедра. Це. Дра. Дра-дра-дра. Дра-дра. Дра. Дра. Дра-дра-дра. Дра. Дра-дра-дра. Пудра, дракон. Дра. Дракон. Молодец. Дра-дра-дра. Дра-дра. Дра. Улыбайся. Дра-дра. Дра-дра-дра. Выдра, драма. Вы. Драма. Молодец. Дра-дра-дра. Дра-дра. Дра-дра-дра. Квадрат, Квадрат. драгун. Драгун. Молодец. Дру-дру-дру. Дру. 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 Друг, Друг. дружить. Дружить. Дру-дру-дру. Дру. Дружба, Дружба. дружина. Дружина.
Посмотри. Тры-тры-тры. Три. Астры. Три. Мгм. Мам, смотри. Ой, забыла. Вот. Давай, театры. Три. Еще раз. Три. Театры. Театры. Угу. Тры-тры-тры. Три. Ге- Танцы. Гетры. Гетры. Смотры. Смотри. Угу. Давай. Длительно делай, долго. Рррррр. Трактор заводи. Я забыла. Мгм. Дры. Давай. Дрррррр. Ага, теперь громко надо. Не так сильно? Тихо. Дрррррр. Угу. Шепотом. А теперь с Т. Трррр. Громко. Горло не подключай. Трррр. Угу. Тихо. Трррр. Давай еще разочек. Можно блинчики поесть? Ну, давай, закончи последний и все. Это последний? Да. Ура! Вот, можешь. А р надо тянуть. Трррр. А на др попробуй. Дры. А дольше можешь? Дры. А еще? Я пошла блинчики Иди есть. кушай, А блинчик. как идут? Зачем ты яички? Я звезда. Баба, очень много. Все, режем вход. Сейчас. Нет, ниже. Че ниже? От угла прям. Так? Нет, ниже. Так что? Да. Мне-то вот здесь тоже надо. Так ты сверху еще будешь резать. Теперь вверх, да. По самому верху, наверное, возьмем лучше. Она же туда и вдруг ты сюда будешь открывать, да? Посередине бери. Так будет лучше. Вообще хорошо режет, да? Все. Да. Вот. Все открывается. Я в зимней куртке, в худи. Такого мая у нас еще не было. Да? 1 мая. Ощущение, будто бы 1 октября. Больше похоже. Слышу, где-то ездит, вон пашут. Ну, что дождь был, что не было дождя. Вон. Все у нас в этом. Так и надо было лучше в середине. Ладно. Идеально ровно все равно не отрежешь. Это же надо не знаю чего. О, получается. Получается, он Да. криво уходит. Нормально. Не спеши. Тебя Там никто пленка, потому что. не подгоняет. Да, мы с этой стороны пленку не убрали. Будем как-то убирать. Солнышко иногда выглядывает. Чесночок. А вообще земля сухая, очень сухая. Хорошего дождя не мешало бы. Тихо, не порезался? Какой? Снизу тоже придется резать, потому что у тебя саморезы снизу. Снизу тоже надо будет резать. Сейчас. Сечные маленькие за это.
Ладно, главное, не порезался. Нет, ты отсюда начинай, чтобы тебе удобно было. Нет, вот же она. Ага. Она целиком будет уходить. Целиком не режь. Зачем? Ты сейчас вот так отрезай и все. По шву. У тебя же здесь вон эти. По шву отрезай. Нижние двери и все. А, сейчас низ надо прорезать. Да. обязательно. Здесь накосячено. Хоть Да ладно, мы нормально. новый лист возьмем. Зачем? Ну, переделаем. Не надо ничего переделывать. Вон болтики вкрутишь, да и все. Закрепишь. Хочешь сказать, что вот так, да? Да. Вот от угла прям, да, чтобы тебе это. Вот. Не спеши, не торопись. Теперь я понял, почему по-другому лист делаю. Потому что вот так он проще держится. Наверное. По горизонтали? Да. Так намного проще. А, резать-то, конечно. И все, и петли теперь. Сейчас петли как-то. А одну? Нет, даже посередине он делал. Сверху, внизу. Не так. Сверху, снизу. Вдавливал их. Нет, ты уже где вдавливал-то? Он вот... Вдавливал, говорю, Алвин. я Валер, смотрел надо было видео. вот здесь делать посередине и тогда вдавливать. А сейчас ты уже полностью вырезаешь. Зачем он вот Дай так делал, сюда. говорю? Посмотри видео Дай, даже. говорю, я сейчас тебе покажу, раз ты... Это он сказал, первый раньше так делали, а сейчас Это раньше вот так делали, Нет. как ты сделал. Спорим? Ну, давай поспорим. Давай. Ну что? Ладно, Вот всё, смотри, желаю. лайфхак. Давай. Вот. Давай. Он сейчас так делает. Вот так. Мгм. И, Лиза, подожди. А теперь вот здесь вот, Валер, в середине прорежь мне Давай. и вдавишь. А вот эту тебе надо будет сейчас полностью вырезать. Зайди домой, холодно. Что? Ладно. Не вырезай по бокам. Зачем ты по бокам режешь? Я же Я тебе не говорю, режу, посередине. И вот теперь вдавливай. Ничего не давится. Так вырезал, сверху еще подрежь. Тихо, сейчас Ничего не сломается. давится. Значит, полностью вырезай квадратик, прямоугольник этот. Сверху плохо вырезано, как будто бы. Все. А, еще вот есть, да, здесь. Ну что, все, спор проиграл. Давай, я желание загадываю. Почему я думал, что вот так? Орет еще вот так, видите, на меня спорит. Извините, Алвин. Нет, он все нервы мне вымотал. Я ему подсказываю, он психует, ругается на меня, а потом делает так, как я говорю. Да, Валер? Вчера 3 часа просто так с этим фундаментом игрался. С одного места на другое. Меня не послушает, начнет ругаться, спорить. В общем, как с обоями теплицу собирали. Там у него еще полипропилен такой, а этот более плотный, да. У него какой-то это. Ну, мы, короче, видео смотрели, как петли вырезают. И вот он так легко это делает, и у него вот этот поликарбонат, полипропилен. Легкий, наверное. Да, у него такой какой-то, как один пластмасс, а здесь потяжелее. Да, только без ручки мы откроем дверь. Пленка держит. Залазь через форточку. Че, не попадем? Нет, пленку просто смотри, ищи. Снизу еще, да.
А здесь, где оттопыривается, надо самореза посадить и все. Теперь буду думать желание свое. Ладно. Чтоб тебе такое загадать. А, Валер? Не знаю. На все готов? Хозяин барин. Сам предложил спорить. О, заходим. Кошки уже сюда заходили. Видишь, вот он так не идет, как он. Ну, Я потому так что не делаю. там у них полипропилен более... Нет, вырезай полностью. Он не вдавится. Да. Сверху чуть-чуть, да, чтобы не мешало. У нас как в дом. Сначала первых кошек запускаем. И у нас то же самое произошло. Сначала залезли на подкопе кошки. Подожди, а вот это не разрезали? Вверх? Вот это тоже надо до отсюда, наверное, резать. Нет? Стой. Почему нет? А как ты откроешь? Никак? Ты Он вот это сломает. разрезать тебе надо. Нет, чтоб плотно прилегало да, вот это. правильно, да. Может, снизу. Она просто, мы не дали вот Да, так да, делать. да. Она вот так вот здесь должна быть, наверное, и все. Потому что пленка мешает. Плюнка это, да. Мы забыли. Мы вообще забыли, ну, за эту пленку. По идее, все же. Как он? Может, подожди, может, все-таки мы вот здесь прорежем, что-то он это. Нет, она должна так открываться. Петли, потому что мешает. Надо петли, да, и я зайду. Мне холодно. Все, заходим. Ага. Можно пролезть? О, тут тепло, Валя. Да. Классная тепличка. Красота. Теперь надо думать что-то с грядками. Вчера, когда собрали, я говорю, Валер, мне удобнее, наверное, все-таки 2 грядки. Мне 2 грядки будет удобней. Если что, я вот так на грядочку стала, посадила, что мне надо. П-образную будем делать грядку. Так будет лучше. Классно здесь. Вот это все прикрыть вот отсюда. Дуська забегает. Вот это все надо. Мне кажется, надо полностью прорезать. Да, надо полностью прорезать. Прорезай полностью. Иначе он тебя сгибаться будет. Я вот тоже думаю. Вот прям вот здесь полоса вот эта. Прорезай по этому шву. Надо надрез сделать. Полностью, да. Нет, ты ничего не вырежешь. Он же у тебя прикручен. Просто надрез. Сделать надо. Теперь красота с тепличкой. Надо было, наверное, задние двери пробовать, да? Чтобы не видно было. Все, классно. Здесь еще место для штатива у меня есть. Буду ставить штатив. Будем сажать помидоры, баклажаны. Сделаем П-образную, наверное, так. Если что, переделать несложно, недолго. Доски переставил. И все. Пока хочу так. Не сломается? Не сломается? Может, изнутри прорезать? Нет, нет, я же надрезал просто. А, я поняла, как гипсокартон. О, ты холод пускаешь. Даже я чувствую холод. Ну вот так то. Ой, здесь вообще тепло, да? Здесь тепло. Только вот от этой дырки дует немножко. Я прям здесь Ну стою. это все обкапывать надо, закапывать. Конечно. Вот 9 для усиления будет. Вот рулетка, а уровень что-то я не могу найти. Вот здесь кувалда здесь.
Валеру попросила сходить в погреб, набрать картофеля, потому что у нас все закончилось. Борща тоже принести, чтобы лежал дома. Один, как всегда, принес борщ. Надо побольше взять, чтобы каждый раз вот так вот. Раз захотелось борщица. И не надо в погреб бежать. А он по одному всегда приносит. Ну ладно. А я вчера так промерзла, что сегодня ночью просыпалась от того, что у меня болит зуб. Ну сейчас вроде бы все получше. Получше. И вот надо было... И проснулась тоже рано утром. И не могла все очухаться как бы. Вот водичкой попьешь воду, вроде бы нормально. В общем, зуб надо к стоматологу идти. Удалять кое-какие зубы. Наращивать зубы. После родов. Все зубы полетели. Так, что я и хотела. Сегодня надо будет вечером проехать за молоком. У нас молоко закончилось. Выпили все деревенское. Я еще тут блинчики, считай, наготовила. Настя, давай бери чашку полную. Надо начистить. Хочу сегодня на ужин рыбу купить. Вот такую селедку. И вот картошечку, рыбку, лучок. Тоже хочешь? Хочу. Вот и я хочу. Все, блины доели. Сгущенку. Обалденная сгущенка. Обалденная сгущенка. Вкусная. Рогачев. Да. Вареную еще хочу такую купить. В Магнит давно не заезжали. И вареную хочу сгущенку. Она прям как раньше такая. Прям вкусная. Что ты там потерялась? Не поднимай. Куда ты тащишь? Ты и так достанешь эту мисочку. Полную надо почистить. Чего? Того. Вот это хорошо. Только посуду надо там убрать. И Лиза выбросила свои цветы. Вазу вижу, стоит. Картошка. Лиза, скажи, Маша кушала кашу. Маша кушала кашу. Кушала. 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 Холодная из погреба. Друг. Скажи, подруга. Да. Подруга. В пятницу нам надо будет. А когда будет пятница? Послезавтра. Через 2 месяца. Опять, по-моему, с утра надо посмотреть так же. Ну, в 11-15. Через 2 месяца. Надеюсь, нас папа отвезет, эта погода противная. Мама, а у тебя завтра будут деньги? Зачем тебе деньги? Да, логопеду отдадим. А еще? Нет, зачем тебе? Поставь просто, да, Может, баночку. у Насти возьмем? Ага, хитренькая. У Насти возьмем. Или у папы? Мечталась, прям у нее мечты. У Насти. Ты бы мне деньги Все добавляла. покушаются, да, Настя, на твои деньги. Говорят, отдавай твои возьми. Давай, Настя, складывайся. Давай, Настя, на твои деньги купим. Давай, Настя, да. А можно Я я просто возьму хочу твои деньги, сладости мороженое? поесть. Все, сладости, вон, конфеты. Фу, конфеты. Ты и так сегодня сладости ела, блины со сгущенкой. Это не сладкое. Как? Сладость. Сгущенка сладкая? Сгущенка вообще Сладкая. не сладкая. Сгущенка же сладкая. Нет. Ну да, что, соленая? Да, можешь мне там дать вот чистильку для... Дай чистилку. Блин, она меня каждый раз. Дай. Не каждый раз я перестала. Если прям нужно, вот это да. Это? Да, не трогай пальчиком. Люби меня, люби. Жарким днем, Огнем. огнем. Ночью А вот это яблоко не хочешь доесть? Вот, Нет, вот. своего. нет. Ну вот не дай бог не доешь. Она в тот раз не доела. Она еще вот этот зеленый папе пришел
что На вот это доедай, оно хорошее. Давай я вот это отрежу и все. Ну, столько, мам, хватит. Еще можно? Мама. Нет, здесь вот такие. Можно. Нет, не надо. Давай. Смотри, какая картошина. Вот какая. Да, давай еще. Не надо так накладывать. Еще 3 картофеля, давай. А то 5 будет. Ой, тогда. Раз, давай. Ну, если раз, Нет. два. Да я положила. Лиз, ты видела то, что я положила? Нет. Мама, а это за яблоко холодное? Раз. Сама же сказала. 2. Еще самую огромную. 3. 3. Еще на 4 место есть. Да шучу, хватит. Мама, ты можешь улететь посмотреть? Сама уходи. Это моя вообще-то кухня. Это моя. А что тогда не готовишь? А что ты тогда деньги не складывала с мамой? Это ж твоя кухня? А чего смеешься, реально? Мама, пожалуйста. А когда это твоя кухня стала? Моя кухня стала твоей, интересно. Мама, что ли, тебе Ты знаешь? Сегодня. Ты знаешь такую поговорку, то что хозяйка на кухне должна быть одна. А когда 2 хозяйки, то они всегда ругаются. Мам, это я в комнате с Элизой. Мгм. Я вот хозяйка комнаты. А кто тебе хозяйка? Я хозяйка с папой. Нет, в комнате нашей. А Элиза не слушает. А ты тут мне не командился. Не командирша. Она командует, да? Я говорю, потому что не вечер разбросано, это нормально. Так я потом Я свои- убираю. Да, вот я тебе вчера говорила, там носки убрать, ты до сих пор не убрала. Сказала, Убрала. нет. Да, Ты сказала, ой, завтра уберу. я убрала. Ты переодевалась? Убрала. Вот смотри, мам, Убрала. если я тоже, как и мне, напомнить, вот это она тоже. Да я убирала. Убрала. Да я не могу. Убирала. Д. Убдрала, скажи. Убрала. Она вот переодевалась, она могла там вещи, которые на полу не валялись, она могла все убрать в комод, но нет. Так я она за- ска- она потом, она сказала, я завтра уберу. Я убрала. Ну, убрала, но Да я тебе просто напомнила. убрала. Как мне мама все напоминает, вот это хорошо. Мама, можешь, пожалуйста, уйти? Сама можешь, пожалуйста, уйти? Да как? Ножками, ножками, ножками. Тяп-тяп. Я хочу телек посмотреть, здесь поесть яблоко. Солью не надо есть. Это только не... Как ты это ешь вообще? Я попробовала, как будто бы не знаю. Да нет, вкусно с зеленым яблоком, вот таким мне не нравится. Фу. Потом ты это яблоко не доедаешь с солью, и никто его есть не Я может. доедаю всегда. Да. Поэтому кушай так. Или давай я тебе разрежу дольками. Мама, Хочешь? ты реально попробовала? Давай. Да. Тебе не понравилось? Давай тарелочку. Вон там маленькую тарелочку давай. Я тебе туда нарежу. А, или вот в тарелочку. Сейчас тебе почищу. Вот это можешь с солью. Только все доедаем. Хорошо. Хорошо. Ну, я сказала хорошо. Ты сказала хорошо. Хорошо. Ок. Вот если бы Элиза, сейчас... Отвечай не хорошо, а ок. Хорошо. Ок. Хорошо. А ты зачем Настину футболку надела? Она у меня была. А. Кто ее положил туда? Чё за хрюшка? Ну, все равно она мне маленькая была. А где она маленькая-то?
Она... Жмёт. Ага. Да. Я ее смогу надеть. Чего, еще маленькая, что ли, не достаешь? Ручка маленькая. Ой. Видела мою ручку? Вот Ты малолетка? смотри. Насте, ой, Лизе не нравится слово малолетка. Ей в лайке кто-то написал: ты малолетка. Она 2 дня с ней в комментариях ругалась. Я ей объясняю то, что это же обычное слово малолетка, то есть мало лет. Я тоже малолетка, выходит, для бабули. Конечно. А я малолетка для мамы, для папы, для бабули, для всех. Да. А я малолетка, мам. А почему тебе это слово не понравилось? Малолетка. Ну, потому что меня она называла малолеткой. Потому что мне 25 исполнится 8. 25. В 2025 году я тебе А, в 2025. В 2025 тебе исполнится 8. Да, они с Милькой говорят не 2025, 2023, а 2023, 2021. Вот такое время. У них с Эмилией Сейчас какой год? 2, 0, 2, 4. Да? 2024 год. Я угадала. Так ты говори, 2024 год. 2000. Новый год наступит 2000, вот когда Новый год отмечают, наступает Новый год. То есть сейчас 2024, а в Новый год будет 2025. Мама, когда Новый век будет? Через 100 лет. А почему так много? Что? Интересно. В 2100 году будет 22 век. Да. Да, Валя? Да. Ты же у нас умный. 2100. Все получилось там? А я до 100 доживу. Нет? Папа. Мама, вы зачем? Или все на телеке нацепила. Ну лучше бы вот включила, как говорить буду. А ты зачем на эти кнопки нажал? Ой, Лиза, а зачем тебе телек? Ты все равно не сможешь, не умеешь включать его. Умею. А где у тебя силенок не хватает? Ты всегда просишь включить. Давай, включай телевизор. Включила. Получилось. А потому что там картинка была, ты на любую кнопку А нажимаешь. если выключить, то и Лиза не сможет включить, Я потому только что могу подойти. она еще маленькая, малолетняя еще она. Малолетка. Да я не малолетку. Чего пенсионеры, скажи, до меня докопались, да? Ну это еще Можно молодая. колбаску? А вот папа, ты пенсионер, а мама еще молодая. Кусай. И мы молодые, вот ты пенсионер. Пальцы. Ну ладно, в 34 мы тебе тоже скажем, ты пенсионерка. Ему 36 скоро будет. Ты что, куку? 35 папе будет. Нет. Валер, запомни, 34 придем к ней на день рождения, скажем: о, привет, пенсионерка. Ты теперь пацан. Мам, ну ладно. А потом я тебе это видео покажу. Сколько тебе осталось? 24 года до пенсии. Мне не Настя, будет. тебе 24 года до пенсии осталось. Да. А что вы тогда нас папа называют пенсионеркой? А чего вы Лизу обзываете? Ну ладно. Кто? Я заступаюсь. Заступаюсь. Надо в магазин за молоком. Хочу, знаешь, что сейчас Настя картошку почистить, сварить, рыбку можно, лук сделай, да? Хочешь? Я тоже хочу. Да. Селедочку вот. Селедку сухую или скумбрию копченую, без разницы. Ну я селедку хочу. Ты хочешь? Я тоже скумбрию? селедку. Я скумбрию не хочу. Сварить домашнюю.
Все сидят, Настя работает. И папа, да? Да. Папа работает. Папа работает, и Лиза работает кто? Кем? А у тебя в животе не взорвется? Мне кажется, для живота-то плохо бурлить будет. Ты хлеб ешь, колбасу ешь и яблоко ешь. И соль. И соль где-то. У тебя, наверное, в животе будет вот так вот. Соль там. Чем? Нормально, да? Да, пятак. Лука поешь еще. Потом животики вот так болят. Нельзя же размешивать. У тебя бурлить начнет. Ты же никак не засунешь туда вот эту, которая мешает. А что сидишь, грядки делать не будешь, что ли? Ты же мне должен сделать. Сажай пока. Ты же ответственный. Давай. Че? Ты ответственный за теплицу. Давай. Да. Давай. Давай. Почему? А ты гулять-то пойдешь? Давай. В домик можно уже зайти. Там в теплицу можно зайти уже. А можно я быстренько схожу? Ну и картошку когда почистишь, можно. Идешь потом. Ой, через 1000 лет это уже... Ну ты не чисти 1000 лет. Настя, а что ты включаешь так же? Светлее. Ты ж стоишь, Мам, я пойду через теплицу. когда дочистишь. Мам, через... Это моя теплица вообще-то. Мне ее на день рождения подарили. Вообще-то ты сказал, что папа за него возьмется. Так что... Ну да, это ж подарок, правильно? Я должна заходить в свой подарок и собирать помидоры. Нет, дальше уже не А знаю. получается так, ну что я же свой подарок зайди, посади, да? Еще и собирала я свой подарок сама. Ну, Обычно распаковывают, а я Да, запаковываю. да, согласен. Но я со своим подарком тоже должен, наверное, приезжать дома, везде снег почищен, да? Нет, на Скребок рыбалку, как? например. Это 23 февраля, не день рождения, это вам не Ну, труля-ля. на рыбалку тогда должен проснуться. Ну уж ты с водиться. рыбой У меня договаривайся. рыба. Ты У уж меня с рыбой рыбы договаривайся, чтобы она сама к тебе в ведро прыгала. много. Семга, форель так лежит. Вот видишь, ты в этом году поедешь с новой крутой Время удочкой. будет. Поедешь. Всё время одна Я Валере хорошую удочку подарила на день рождения. катушка. Катушку, снасти там. Несколько. Ну, короче, я сертификат ему подарила, а он сам выбрал, что ему нужно. Чемоданчик еще, да. Это же не на день рождения, на 23 февраля. На 23 мы ему лопату дорогую Скребок купили. же. Скребок. А ты что на 8 марта мне подарил? А, да, полотенчики с рукавичками. И подушку, на которой Лиза спит. И Лиза спит, да. Тебе удобно на этой подушке? Ну вот. Да? Скребок только зимой можно использовать, а подушку круглогодично. Полотенце тоже. Рукавичку тоже. Ну, скребок зато удобный для этого объема. Я ж туда все уложу. Да. Капец, какая-то пластмассовая лопата. Сколько стоит? 200. Ну, Я сейчас приду. ну какая-то пластмассовая лопата, да? Который может сломаться. Да. Может, да. У меня один сломался. Нет, так нельзя. Одень штаны. Ой, либо штаны, либо штаны, либо штаны. Либо штаны, либо штаны. Давай, иди надевай штаны или штаны с носками. Давай. Либо штаны с носками. Нет, в штанах только. Элиза, либо штаны, Иди штаны одень, и всё. либо штаны с носками. О, Штаны с носками. Я не могу выговорить. Иди штаны и носки. Она решила меня поучить штаны, понял? Иди. Быстренько. Нет, только со штанами. Туда можно. пойди. Вход в штанах. там, Нет. Лиз, там очень холодно. Я в куртке. И быстренько. И в штанах, и в носках. Давай. Чик-чик. Чик-чик-чик. Чик-чик, Водичкой второй за споласкивай. штанами, и всё, носками. И вот так вот. Чик-чик-чик-чик. Я как ракета. Бух. Теплица не откроется. Папа, почему? Там стоит невидимая камера у нас. Она смотрит, хоп, штаны есть,
значит дверка открывается. Штанов нету, значит все, до свидания. Холодно, нельзя так. А этот ручку не прикрепил еще? Да, эта стадия еще не дошел. Сейчас ты видел там саморезки? Я не знаю, чем их закручивать-то надо будет. Я не знаю. Вот такие не какие-то. понимаю. Пошли. Штаны А, со штанами кофе есть. Пошли в теплицу сходим. Да? Пойдем. А зачем тебе молоко Да. с рыбой? В смысле? Ну, молоко закончилось, это последнее. В смысле, там еще баллон? Вот он стоит. Что, серьезно, что ли? Конечно. Нифига себе. Я ж блинчики пекла. А, Видишь, блинов нету. Я ел же. А Тоже что, мне не заходил будешь я. наливать кофе, да? Ну, я же тебя Пожалуйста. спрашиваю, ты молчишь? Я сказала, буду. Хорошо, налей. Давай видео включу. Спорим, что я говорила? Я не слышал. Нет, носки. Давайте. Потому что на улице Давай холодно. один вместе пойдем Пошли, как Настя. раз, а то- А с какой стороны заходите? С этой. Сейчас здесь как-то открыть надо. Папа еще ручку не сделал. Мой новый домик, и здесь жить буду. Как? Да. Тепло? Да. Их не А где Элиза-то? Вот здесь же лягушки будут летом. Ну, Я может здесь не быть. Вот хорошо. Нет, буду за помидорами заходить. Черри, да? Черри. Да. За помидорами черри. Какие? Полоть, да? Нет, сюда не, лучше не буду заходить. Почему? Просто черри возьму. Че, где там у нас Элиза-то? Их нет. Вон надень. Че, в теплице кофе будем пить? Я буду с вами. Ты же уже была вчера ночью здесь. Ать, было темно, да, Элиза? Ничего не видно. Дай мне на яблочко. Дай, пожалуйста, мне один яблочко. Ну, один я возьму себе, а второй... Может, это беседка будет? Чуть-чуть помидор посадим. А, кстати, здесь вот. Да, и диванчик. Давай сюда, вот здесь уже все у нас организовано. Вот столик. Да, вот. Хорошо. Красота же. Диван сюда поставим, сидеть будем. Давай. И не надо строить. Прикольно, да? О, вкусный кофе. Как? Тепло? Эстетично. Мама, можно, пожалуйста, это будет беседка. Беседка? Да. Конечно же нет. Помидоры ты хочешь кушать? Да. А почему это называется теплицей? Здесь тепло. Пап, давай ручку ставь, я хочу, чтобы ручка... Ну, то сейчас ставлю все. Ты на это не садился, наш пал? Почему? Грязно потом будет. Ну ладно. У меня куртка тоже грязная. Пропита. Вот, чувствуешь, как дует, да? Но Из-под ножек. открыто. ж. Ты туда-сюда не ходи. Нет, её А то тут там двери заваливать это там надо ручку Вот делать. отсюда, из вот этих. Да. Откуда? Да. Ну, вон там. Зато чуть-чуть будет ветерок, да, ну ладно. Нет. Но не вот надо. этот надо убрать отсюда, а то ветер дунет сильнее. Зачем я Может полезу ещё упасть. туда наверх? Не упадет? Ты сюда будешь лезть? Ну вот сюда мне надо крутить вот здесь тоже. Ты туда залезал? Нет, просто вставал и закручивал.